Ой, нападение взяла. Ну это вообще. На мормышку, Да, на мормышечку. красота. Короче, мы сегодня будем с каждой поклевкой это не укрупняться, а... Наоборот, Да, кстати, я говорю, прям на это, нападение на паузе. Я делал равномерку, не поклевал, думаю, дай паузу сделаю. На паузе. Такой красавец. На зимнюю мормышку из моего арсенала. Беги. Зови маму с папкой. Или старшего брата.